Пожалуйста, пожалуйста. Уважаемые мастерские комиссии вашему вниманию представляется попалоская работа об основании влияния горячего эстетического призвания» но это прошлое контроль Выполненная нашим Геннадием Гребевичем по заказу Министерства Михаила Андреевича на базе Министерства Требования по вот такие представляются, как высокое значение длительной прочности для расстоя, прочности при работе в максимальных условиях, которые представляют как высокие температуры, большие напряжения, механические, в основном, пользуются силопатки, агрессивные стрелы и так далее. На данном слайде вы видите историю развития характеризует этапы этап развития. Известно, что э, лопатки не нет, в нету границ между звездами, как в предыдущих вариантах, и поэтому она более прочная и существующая. Преимущество монокристических лопаток – это отсутствие границ звезды, на которых зарождается возможность ориентировать прочное кристаллографическое напряжение максимальных напряжений. И в итоге ресурс работы лопаток из мамы кристаллических слава, и второго просных слава на основе зависит на порядке. поры и микротрещины могут полностью залечиваться в зеркало. Вот поры и трещины могут залечиваться и в газовой горячей газоэстетической обработке. По такому еще термобарическая обработка. Что происходит с этими дефектами, но что при этом Uh Гаус 4 2005, который я лично посмотрел, посмотрел, как она работает в НТК. Здесь вы видите шкаф, который защищает собственный доставку, который здесь на специальной, на специальной основе укрепляется в рабочей камере образцы. Туда напускается газ-аргон, рабочий газ и также с помощью этого нагревателя Там поднимается температура до 1300, В случае, хотя на самом деле он рассчитан на L1-битов, а также обиды, которые вот на поверхности. Это одно обработки, это вот это пост. Значит, и результаты полученные в результате. указанные изменения инфраструктуры да, на вопрос на слово ГЭС-32ВИ показывают, что обработка методом горячего электрического прессования может быть перспективна для улучшения структуры и повышения свойств на электрических изделий в слово ГЭС-32ВИ. Соответственно, в дальнейшем это можно использовать для проведения электрических лопаток. Спасибо. Спасибо.

кабинет. А, а здесь они ну, просто привлечены. Ну, да. Мы говорим, да. что привлечение одинаково, а это одно, стартовать. А если увеличение разное, то это да. сказать. Получается, у вас кабинет появится. Дело в том, что вы да. в своем выступлении сказали, что эта обработка способствует умень... Умень... Э, извлечению корбидов, уменьшению извлечению да. уменьшению. Ага. дальше посмотрите. Вот. Размеры кормитов до обработки 2,8, видите, Вот смотрите, вот здесь белые картины. Они видны целиком, а там не видны. Значит, при этом они в 10 раз меньше, чем которые были до Значит, здесь просто гораздо более крупная картина. Да. да. Правильно? Правильно, правильно. Хорошо. Это Хорошо. Спасибо. Еще. Речь идет об изготовлении на для последующего выращивания. Я бы mm -hmm. Да, это да. Я На производстве лопаток для двигателей а также еще есть производство и а также Спасибо. Так, где подписал профессор. Кого я Правильное решение. Указанный недостаток. Недостаток работы можно отнести использование только одной температуры обработки. <звуки> это не принципиально, это просто как пожелание провести еще исследование в более широком температурном диапазоне. В целом работа по объему площадки предоставлена из неквалификационной работа соответствующим требованиям, Заслуживает различные оценки. Михаил Андреевич не дошел до нас? Нет. Так, Михаил Андреевич Чехановский. Хорошее исследование. Изучил литературу, знакомился с устройствами, работая при участии в процессах обработки и так далее. Проявил достаточные знания и проявил себя подготовленным специалистом. Исходя из количества и качества полученных результатов уровня подготовки, считаю, что работа заслуживает оценки, отличные отставки.